приколен это Б. То есть не BMX, а самокат фристайла, дракамакафо. И так надо сейчас делать эпично, очень эпично, ребят. Я постараюсь не проиграть в челлендже, который я устраивал себе. Типа, не навернись. Ребят, давайте попробуем это сделать. Меня многие об этом просили. Меня об этом никто не просил. Ну, ребят, поэтому... Вау. Все, прыгаем вниз. Ребят, вы это видели? Я просто мастер. Ребят, у меня есть 3 попытки. Осталось одна. Но вот это вот вообще, по крайней мере, не должна считаться. Я проехала сквозь текстуры. И я бы вообще, ребят, не стал бы так рисковать. Поэтому у меня еще одна попыточка победить в нашем челлендже. И все, ребят, челлендж на этом заканчивается, ну а мы продолжаем играть. Я продержался, вы сами можете увидеть. Может, я не запоминал, сколько я удержался. И поэтому напишите в комменты, сколько я смог продержаться. Я, конечно же, пересмотрю этот свой ролик. И поэтому, ребята, вот так вот. Кто правильно напишет, попадет в следующий видос. Так. Ребята, вот я хочу снять клип. Пишите, что вы об этом думаете. Потому что клип у меня уже как бы распланирован. И я хочу его заснять. В общем, пишите, как вы думаете. Ну, это будет трейлер канала. Поэтому, ребят, ставьте свои лайки. Давайте успеем. Все-таки мы упали, но ладно, ребят, давайте еще раз играем на этой карте. Если вы еще не подписаны, то сделайте это прямо сейчас. Вы видели, какой офигенный трюкач-то сделал? Наверное, просто кто-то подписался. О, я вылетел за текстурки. Я проехал по железяке. Вау, видели, что я просто сделал? Вы это видите? Обзор самоката. Так. Вау. Вот это. А я здесь не был. Это, ребят, скажу вам, очень довольно-таки большая карта. И в ней много чего есть. Все-таки я упал. Но меня это не остановит. Это тоже очень сильно надо мне это сделать. Классно. Вау. Йоу. Так, ребят, пишите мне в комменты, как вы думаете, еще раз мне выпускать песенки там крутые. У меня, знаете, сколько? Вы это видите? Давайте пробуем, так долго ли мы простоим. Это, ребят, все баги. Смотрите. Ребят, я просто ничего не делаю. Мы можем нажать на эту замечательную кнопку, но давайте попробуем набрать как можно больше всего этого. Потому что тупо стоим на заднем колесе. Ой, Алекс задел сейчас своего кота рукой. О, все. Челлендж комплект. Что?
Плюс 3000 поинтов. Ребят, вы это видели сами эти отключения? Я вообще не думал, что мы сейчас вот так вот все это проскользим дело. Вот это вот я не ожидал. Ну, прям железку. Прыгай! Вы это видели? Это, ребят, какой-то вообще безбашенный день. Ездим по стенам там. Скользим на одном месте. И давайте дальше. Поехали. Давайте теперь плюс еще один челлендж. Езда задом. Я, получается, должен и не повернуться. Короче, в жопу этот челлендж. Все, ребята, едем на всю мощь. Ребята. Вау! Вот это было жестко. Мой Алекс сейчас сидит здесь и смотрит. С кем ты разговариваешь? А я тебе отвечу, котейка. Я разговариваю с моими дорогими подписчиками. Ребят, давайте все же наберем большое количество лайков. Я хочу, ребята, где-то, ну, давайте попробуем набрать 100 тысяч лайков. И предлагайте, в какие игры мне играть. Потому что я только имею фантазию на вот эту вот игру. Ребята, а здесь я еще не был. Вот это уже по кайфу. О, ребят, я же вроде допрыгнула и не знаю, что со мной сейчас случилось. 360 флип сделали. Ребят, лагучая игра. Честно вам скажу. Я как-то странным образом заехал, ну, вы сами видели, на какой-то новый трамплин. Давайте вот отсюда будем мануал делать. Все, поехали мануал. Интересно, доеду ли я до туда? Нет, сюда. Если бы не въезд на гору, давайте сейчас попробуем расшатать. Нет, не получится у нас расшатать, это вот здесь вот у нас вполне должно расшатать наш скутер. Если честно, игра называется скутер, самокат, что-то там челлендж. Вы это видели? Нет, ну вы это видели? А это вы видели? Пишите, ребят, в комменты, реально. Я даже не имею фантазии, в что мне поиграть. И для вас, те, кто мне предложил эту игру, ну, которую вы там не предложили, не знаю, тот попадет в видос. Вот так вот. А он будет в самом начале видоса. И поехали. Соседнее село, ребята. И всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки и всем пока.